Светлый миг, миг осиянный красотой и чудом дня. Ничего б не изменилось, если б не было меня. Это я. Все говорят, что я очень похожа на свою маму. А еще у меня есть младший брат. Мой отец мечтал, чтобы я была артисткой, а я сама очень хотела быть балериной, но стала певицей. Не томись, душа моя, не томись, не гляди, душа моя, только вниз. Распрями, душа моя, крылья жаль, улети, душа моя, в солнце даль. Лети, лети, душа моя, лети, лети, душа моя, лети, лети, душа моя, лети, лети, душа моя. Наташа скончалась от сердечного приступа, так как была одна в квартире и не смогла открыть дверь, зовя на помощь. Нашли ее у этой двери. За Наташей в Москву поехал брат Саша. Наташу проводили друзья очень хорошо, помогли Саше материально отправить Наташу в Зеленокумск, где у нее находится родной дядя, родная бабушка и брат. Брат привез Наташу в Зеленокумск. Гроб не вскрывали, пока мы не прибыли с церемонии в церковь. В церкви Наташу торжественно отпевали, там открыли гроб, там все увидели эту прекрасную, молодую, жаждущую, наверное, к жизни женщину. Но вот этот несчастный случай увел ее из жизни. Хоронили Наташу здесь, в Зеленокумске, рядом с могилой дедушки. Ну что рассказать о сестренке? Она-то как та звездочка, которая загорается ярко на небосводе. Пролетает свое, гаснет. Маленькая была училась отлично. Задавакой была, концерты во дворе устраивала. Соберет толпу всех пацанов, девчонок. Занавес сделает, кулисы как-то. И заставляла всех выступать. И стихи рассказывать, и петь. Даже тот, кто не мог, и тот начинал петь. Пионер-вожатая всегда была в лагерях. Старостой в классе. Всегда была заводилой. Как пацан. А как она в Питер переехала? Поступила учиться в Ленинградский педагогический мединститут. Закончила, получила специальность врач, логопед, олигофренолог. Ну, ни дня. Что, есть такая специальность? Есть такая специальность. Ну, ни дня, по-моему, не работала, потому что одновременно окончала студию вокала. Уже занималась с группой 07, организовали группу с Володей Сушко. И начали свою, так сказать, деятельность. Я на белом листе бумаги нарисую сказочный рай. Я на этот красочный праздник всех, кто хочет прийти, приглашаю. Одиночество бродит рядом, я его не пущу в мой дом. Будут сыпаться розы градом, будут их
Вообще она у меня озорница была. Ходила тут в шортах, в разлетайке, в маечке, с блоком Винстона под мышкой. Ну, любила курить. С кофе, при свечах. Да у нее в каждом стихотворении практически что-то есть про свечу, про ветер, про дерево. Аккорд последний прозвучал, и ты стоишь, один как прежде. Ты знаешь, что ты все отдал, и зал тебе ответил тем же. Ты, как потерянный в ночи, не принимаешь пустоты. Еще поют твои цветы в угасшем пламени свечи. И ты сгораешь на лету, не успевая задохнуться. Все знают твой полет в мечту, которой ты хотел коснуться. Открою дверь в чудесный мир и позову тебя с собой. Пойдем в долину грез моих, пойдем в шатер цветочный мой. Ой, улыбнись, не унывай, мой Петербург, мой сказочный рай. Танцуют облака смывать, смеются розы, приглашая нас. Ну, вот если можно говорить о свойстве души, характера, скажем, художника, то Наташа вот была именно тем человеком, именно каким в моем представлении должен быть художник. То есть ее творчество, оно заключалось не только в написании, скажем, музыки, она писала стихи, она писала картины, она закончила школу-студию мюзик-холл ленинградскую тогда, танцевала. Еще, наверное, можно сказать о том, что это был один и тот же человек, который жил и который творил на сцене. То есть очень часто мы наблюдаем ситуацию, что человек один на сцене и другой в жизни. Так вот, о Наташе можно было смело сказать, что один и тот же человек перед нами, что на сцене, что в жизни. Общаться с ним было чрезвычайно приятно. Человек удивительно мягкого характера. Он действительно был такой, скажем, художник с большой буквы. Я предложил Наташе сделать клип на ее песню «Зажгите свечи». Мне просто песня сама чрезвычайно нравилась. Тогда, по тем временам, в эстраде таких песен не было. Это я могу сказать смело, чтобы в эстрадной песне была, скажем, такая серьезная философская подоплека. Ну, кроме рок-музыки, конечно. Закоренились дерева, гнет их буря со земли, и гудят слова в жарких сумерках. Эй, зажгите свечи, встаньте под образа, в этот священный вечер откроются глаза. Как сейчас помню, у меня был второй ряд. Я не успел переодеться. Я был в морской форме офицера. Очень вдохновенно она пела, и, естественно, реакция была соответствующая. Очень красивая женщина, очень интересная, необыкновенная. Вот и опустила на душе, словно наказание за взлет, словно радость прожита уже, и никто ее мне не вернет. И смириться трудно с пустотой, ощущение пропасти гнетет. Зазвучи же снова голос мой, пусть душа воспрянет, запоет. Никогда
котором я живу, называется мечтой. Хочешь, я тебя с собой возьму, а хочешь, поделюсь с тобой. Смотри, разноцветный дождь поет вдохновенно ветер. Это мой мир, как он красив и светен. Хотелось бы, чтобы эти песни остались в памяти людской, как говорится, и еще много-много времени мы по ним помнили Наташу и любили ее уже заочно, скажем так. Самое трудное в жизни – прийти к гармонии с самой собой, с внешним миром. Порой кажется, что ты сливаешься с космосом, растворяешься в воздухе и вдруг обретаешь какой-то покой. По-моему, это озарение. И эти секунды озарения дают совершенно четкое осознание того, что ты есть, что тебя видят и помогают тебе в твоей предначертанности. И вот тогда я бываю счастлива. На столе подсвечник, за столом я грешная, облаком нездешним грусть и высота. До краев гранатовых пена в хрупкой чарочке. Много или мало ли мне, да на дне черта. Разобьюсь осколками быстрыми, хрустальными, пурпуром по воздуху не собрать крестом. Отзвуки песчаные, да строка случайная, голос мой и радуга, праздничный фонтан.